Все, доброе утро. Еду на загрузку, еще 25 минут где-то ехать. Классное место тут, это озеро. Едем дальше. Так, сейчас приехал на производство какое-то. Сейчас что-то будут грузить мне. Не знаю чего. Еду за этим чуваком. Капец, тут вонь. Тут какой-то мусоросжигательный, по-моему, комбинат вообще. Так, приехал в Pilot, сейчас вон жду шаурс. Пойду в душ. Фу, какой же кайф, это под горячим душем стоять и отпариться чуть-чуть. Просто божественно. Нагрузку вот эту всю вот, смыть. Все вот это нервное напряжение. Главное спокойствие соблюдать. 2,5 часа сейчас мне меняли масло в сервисе. Ну, то есть, все, там, пока начали. Масло-то быстро поменяли. 2,5 часа. Я, конечно, я не могу быть доволен из-за этого. Короче, эта неделя просто просралась. Ничего не заработал. Мало вообще очень заработал. С этими, с заменами колес, масла. Сейчас еду под Мемфисом. Еду в Огайо. Так, приехал на загрузку, на разгрузку. Вот здесь форклифты стоят, видимо, продают их или в аренду сдают.
Yeah. That's good. Так, идет загрузочка тут холодильника. Огромного. Ну все, я еду, загрузился этим холодильником. В общем, вес там 5000 паундов. Короче, 2 тонны 500 килограмм. Ну, такой нормальный груз. Он еще не очень расположен внутри, потому что там так получилось. Там еще пару палетиков маленьких надо было вместить. И, короче, как балансировка не очень хорошая. Ну, ничего, спокойно доеду. Благо не через горы ехать, нормально. Вот, и еду я домой. Эта разгрузка будет в понедельник в Бруклине, сегодня пятница. Вот, и, соответственно, через дом я еду. И снова в Нью-Йорк. И так что в выходные дома побуду. Нормально. Все, пока. Постой! Ну нет, спускаться не надо сюда. Не надо спускаться. Тут она чистая. Фух, ну что, выходные закончились. Работать вообще неохота. Сейчас еду снова на Нью-Йорк, в Бруклин. Снова по этой же дороге. Только еще груженый, блин. Очень сильно груженый. Машина тяжело едет. Ну, не то, что тяжело едет, в повороты тяжело заходить. Развесовка не очень, потому что... Вот. Но это ладно, бывало и хуже. Главное, дождя нету, погода хорошая. Вот, выходные прошли. Вот, и на этих выходных, честно говоря, я хотел купить машину. Уже есть кое-какие такие накопления, и машина нам очень сильно нужна. Надо садить Настю на машину. Вот, но не получилось. Там я искал на маркетплейсе, в Фейсбуке машину, но там, короче, продавцы тупят сами просто. Я вот, например, приглянулась мне одна машина, там General Motors GMC Envoy Denali Edition. Ну, короче, самый высокий комплект. Ну, не суть, надо это все показывать. Так толку говорит. Короче, я был готов уже купить машину, но не получилось. Ладно, еще чуть-чуть подождем. Уже хочется быстрее купить машину, потому что без машины здесь как без ног. Вот Настя мучается, сейчас страдает. Надо приобрести машину и учить ее ездить. Не знаю, буду ли я это делать, или закажем учителя. Скорее всего, самые азы там по парковке ездить буду я ее учить. Ну, то есть, чтобы не то, что учить, она-то, в принципе, все понимает. Чтоб машину почувствовала, самое главное. Но на дорогу уже я, конечно, побаиваюсь выезжать с ней. То есть, скорее всего, будем, как говорится, дипломированного учителя находить, кто этим занимается. Там я, по-моему, она узнавала, Настя. Учитель стоит где-то один урок, я не знаю, сколько там, час или два, там 100 с лишним долларов, 150, что ли, примерно, что-то около такого. Ну, не дешево, в принципе, но если Насте это придаст сил, уверенности, если вот она после первого урока именно почувствует дорогу, как вот двигаться, то это нормально, это фигня. Главное посадить ее за руль, чтобы она не мучилась, там могла ездить, уже детей отвозить туда-сюда, куда хочет. Вот, и не получилось купить, не знаю, когда у меня будут следующие выходные, но отложили это на следующие выходные. Бюджет примерно, ну, потолок пока 3500, ну, сколько есть, короче, денег. В принципе, за эти деньги можно найти варианты неплохие, но не у дилеров. У дилеров, ну, в смысле, продавцов, это, по сути, те же перекупы, они также покупают у людей, только их помоют и наценку делают там чуть ли там, ну, не в 2 раза, там могут в 1000.
Ну, это от совести их зависит, но я у них покупать не хочу, это тупо перекупы. Лучше найти у людей и взять машину. Но, конечно, машина не моложе там 10 лет, это стопроцентно за такой бюджет, но найти можно варианты. Как говорится, худшее из зол за такой бюджет, за 3, за 3,5. Худшее из зол. Там понятно, что... Но как повезет, надо смотреть, искать. Как обычно, в общем. В России также, я думаю. Смотреть, искать. Но в России немножко сложнее с этим всем, как мне кажется, потому что в России автомобиль это как средство заработка. То есть люди покупают, перепродают их. В Америке все-таки автомобиль это не роскошь, а средство передвижения. И здесь никто не будет заморачиваться, восстанавливать машины, чтобы с целью их продать. Человеческий труд здесь стоит дорого, и это просто нерентабельно там их восстанавливать. Ну, все, в металлолом проще сдать. А в России же, насколько я знаю, их восстанавливают просто из фарша, по сути. Восстанавливают и продают как не битую, не крашеную. И поэтому в Америке с этим, ну, не обманешься. То есть тут люди, в принципе, так не будут обманывать, например, как в России. Сейчас опять пуканы подгорят у патриотов российских, конечно же. И напишут: ты чё на Россию буруешь опять, на наших людей? Ох. Так, это я сейчас на Стейтен-Айленд. Уже в Нью-Йорк заезжаю. Красота тут. Дороги, конечно, тяжелые, плохие, блин. Все, короче, в Нью-Йорке я подъехал и сейчас заехал в Макдональдс, я очень кушать хочу, трындец. Вот, и покушаю. Заказал через телефон сейчас. Должно приехать, все. Прийти. Блин, вообще по Нью-Йорку тяжело ехать, особенно ночью. Дорога плохая, особенно я груженный еще сильно. И у меня машина так, как холодец, блин. Водитель холодца огромного. И здесь весь во внимании как. А вот ребята на таких великах гоняют, на электровеликах, о которых я говорил. Вот на Групп-хабе работают. Я работал на Postmates доставки еды. Но не на Групп-хабе. Oh, you got it. Just take care of him. All right, I gotta see. No, 89, 89, 89. Two. 1, 2. What? Капец, уже минут 40 жду, короче. Блять, вообще долго тут все делаю. В Нью-Йорке нагрузка большая на Макдональдс. Капец, там сервис, короче. Я просто час потратил на ожидание заказа. Трындец, уже час ночи. И сейчас покушать и спать. Завтра 8. Я сразу уже на разгрузке там буду стоять. Завтра 8. Так, ну все, я на разгрузке.
Сейчас ждут, тут какая-то очередь, блин, большая. Так, ну что, разгрузился, едем дальше. Загрузка у меня будет также в Бруклине. И еду я под Чикаго куда-то туда. В общем, через дом поеду снова. Может быть, дома буду ночевать. А сейчас нью-йоркские реалии. Пробочки. Заторчики. Вот тут ребята, конечно, живут весело. Вот окна выходят прямо на хайвей. Вообще вот. Я не знаю, как они живут там. Или вот здесь даже. Или вот здесь. Но тут ладно, вот там вот прям вот буквально в пару метров от хайвея, где вот маленькие домики стоят, это вообще ни окно не откроешь, ни днем, ни ночью, все время машины едут. Пробки, машины. Манхэттен там. Едем дальше. И вот такие балки старенькие. Это, наверное, 100-летней давности все. Не наверное, а да. Целая история. Как в играх компьютерных, в которых в детстве мы играли. Вот сейчас думаю, как я в такой суете работал на доставке еды, на велике ездил. Вообще, такая суета была, я так быстро уставал. Хотя изначально я думал, ой, ну что я там, я же груженый, могу много проезжать километров, там 200 спокойно. А тут-то что по городу не ездить? Город плоский, но не тут-то было, это вообще устаешь очень, потому что все время во внимании, вообще не расслабишься. И все не так, как ожидается. Постоянно светофоры, но потом на светофоры начинаешь забивать и уже на красный проезжаешь, потому что если на каждый светофор останавливаться, ну на велосипеде, то просто задолбешься. В принципе, тут можно на красный ездить, на светофор. Ну, в смысле, нельзя, но если очень хочется, то можно, потому что движение здесь не быстро, но надо быть очень аккуратным. Но со временем вообще уже привыкаешь, и на красный приезжаешь, как на зеленый. Короче, что-то буду забирать с ресайклинга здесь. Мусор нью-йоркский вывозить. А кто это у нас там стоит? Я думаю, все понятно. Так, вот второй палетик тут мне приготовили. Это, короче, пластиковые. Пластик прессованный, все спрессовали. Поэтому я так долго ждал тут. Ну, гусь нашел себе лужу. Хотя тут море рядом, но ему нравится лужа. Так, это я в туннеле, я здесь еще не ездил. Это туннель на Манхэттен из Бруклина. Я выйду в Манхэттене. Так, ну вот Манхэттен. Красавец Манхэттен. Капец, так навигатор тупит просто вообще. Вот в Нью-Йорке, вот в округе здесь, но особенно вот в Нью-Йорке, дорогу просто меняет вот постоянно. Едешь, бах, поменял. Что за бред вообще, какую-то херню предлагает. А вот это даунтаун Ньюарка. Это Нью-Джерси, город Ньюарк. Мы здесь тоже жили дней 5, наверное, когда у нас не было денег, мы приехали. Ну, за последние деньги нашли здесь на Airbnb самую дешевую комнату.
там где воняло, короче, так ужасно. Это было в подвальное помещение, получается, сделано под жилое. Там шумели трубы, было очень сильно воняло, короче, вообще ужас был конкретно. Сейчас встал здесь возле Aldi, продуктами затариться. Я, короче, вспомнил это место. Я здесь, когда у меня вторая машина сломалась, я здесь на стоянке стоял, ждал, что там решат, короче, в компании, ну, дальнейшее, потому что у меня машина, когда болты открутились от колеса и колесо начало болтаться, вот тогда вот, я не знаю, кто-то вспомнит, наверное, это вот Пенсильвания, почти граница Нью-Джерси, вот заехал в Пенсильванию, я вспомнил этот Aldi, была зима, несмотря на то, что не было листьев, была зима, блин, обалдеть, насколько уже я эти места объездил, что помню все. Блин, минут 40 здесь в пробке, сейчас встал опять в Пенсильвании, опять что-то случилось тут. Капец, сколько времени сегодня потерял. Ух ты, там что-то с фурой случилось. Что-то там с фурой. Вот. Блин, фиг увидишь через это стекло мое, блин, грязное. О, съехала фура. Вот для примера время сейчас 7 доходит, а я проехал, даже 200 миль еще не проехал. Вообще жесть. Так, ну что, приехал на разгрузку, привез эти пакеты, полезным делом занимаюсь, видите, раздельный сбор мусора. Замотался. Вчера не выспался сегодня, короче. Сейчас загружусь. Я сейчас приехал на другую загрузку. У меня груз вот с Чикаго под Канзас-Сити, короче. Штат Миссури. Вот, и грязи тут осталось. Сейчас надо этот мусор подсобрать мне чуть-чуть, чтобы не разлетался. Ну, воняет, конечно, после этих вещей, после этих пакетиков. Вот такие 3 штуки мне сейчас будут грузить. Фу! Еду сейчас в Иллинойсе еще. Поспал, вот я загрузился, поспал чуть-чуть. Часик поспал, намного легче стало. Я, кстати, зачастил немножко с кофе. Ну, на заправке заезжаешь, там с колумбийское делаешь, где-то вот с маленькую упаковку беру, маленький стаканчик, там $1.60, $1.70 всего, ну копейки, короче. И я столько кофе никогда не пил, я вообще никогда кофеманом не был, я чаи всегда пил. В Америку как приехали, ну как путешествие, и в Америку я перестал чаи, то есть дома, когда я всегда зеленый чай херачил. Но чай что-то мне как-то вообще уже не нравится, не знаю. Кофе как-то пью, он немножко бодрит. Или я себе так представляю. Ну, реально как-то становится тепло в желудке. Если, например, не кушаешь ничего, хотя бы какое-то чувство полноты в желудке становится. Вот, и реально он бодрит. Не сразу, там через какое-то время приходит, но чувствую так все равно получше, чем без него. Ну и как-то вкусно, там добавляешь сливок и нормально.
но зачастил. Я не знаю, хорошо это или нет, все-таки кофе. Главное тоже не подсаживаться, потому что я знаю, что это болезнь, как бы, ну, так же, как и сигареты. Ну, конечно, намного не так вредно, но все равно это как бы мы привыкли к кофе относиться все равно в обществе, да, как к какой-то плохой привычке, так же, как и курево. Я не знаю, как влиять будет по дальнейшему на мой организм, но ничего, пока нормально. Как-то мне вкус нравится, приятно. Но просто так покупать его тоже надо как-то с чем-то ассоциировать. Вот, например, когда хочется спать, хочется взбодриться чуть-чуть, вот тогда можно. То есть к чему-то его привязать, эту покупку, а не просто так вот заехал на заправку, а на заправке я заезжаю довольно часто, потому что, опять же, вот там каждые 200 миль, даже чаще, 170, и постоянно покупать, ну это реально очень часто превратиться, легко в привычку может это превратиться. Вот, и поэтому надо ему привязать. Так же, как я в путешествии, велопутешествии, когда ездил, я покупал Кока-Колу для энергии. Когда мне, например, надо было ехать по темну, успевать там куда-нибудь приехать, и я пил Кока-Колу, чтобы взбодриться. Во-первых, там сахар, потому что все равно он дает энергию быструю, и кофеин, который тоже бодрит. Кока-кола, она неплохо бодрит. И я в путешествии ее постоянно, ну вот не постоянно в смысле, а я ее именно привязал к этому, что когда вот не просто вот захотел, купил, а именно когда вот какая-то ситуация определенная, которой необходима энергия, и не чтобы была бодрость, я покупал Кока-Колу. Вот. Потому что если постоянно так превратить в привычку, там пить, это, ну, реально желудок посадишь. Ну, не то, что желудок посадишь, просто по-любому не очень хорошо на организме, это частый сахар, там много сахара, не очень хорошо это все сказывается. И вот я так их привязал. Так что кофе, я надеюсь, тоже не станет моей там какой-то такой привычкой, а да, как куплю делать. Руки чешутся, взял. Как-то привязать это надо. Идет дождик небольшой, ну, такой переменный. Трасса отличная, ветер сильно не мешает. Прекрасно. Ну и вообще в плане привычек, привыканий немножко хочу рассказать. Еду, как бы хочется поговорить. Сейчас, например, я погрузился в игру, но на телефоне, в PES. Ну, в смысле, футбол, Pro Evolution Soccer 2021. Я вообще, на самом деле, фанат футбола, но не живого, не в реалии. Раньше я в детстве любил очень футбол и, соответственно, играл в FIFA, в Pro Evolution Soccer. Вначале в FIFA много играл, потом я пошел на турнир в живой по FIFA, короче, и продувал всем, потому что вылетел из турнира, там двум продул, потому что я играл с компьютером только, с живым человеком я никогда не играл, я, короче, нафиг, думаю, больше в FIFA не буду играть, и перешел на Pro Evolution Soccer. Pro Evolution Soccer, она физика игры, именно поведение мяча, сам игровой процесс намного лучше, чем FIFA. Ну, это я уже тогда еще понял. Намного интереснее играть в нее. FIFA там как игра похожа, как в настольный футбол. Вот этот крутишь, где немножко вот так вот. Голы все однообразные. Ну, это было тогда. Сейчас я не знаю. Последнюю FIFA, там, FIFA 2005, там, 2006 какую-то играл, наверное, все. И Pro Evolution вот я играю, ну, давно не играл уже, но вот сейчас скачал, и меня вообще затянуло. Мне просто нравится, хотя не интересуюсь футболом, я вообще, кто там с кем играет, там Лигу Чемпионов, кто там выиграл, мне вообще по барабану, я вообще за этим не слежу. Но вот именно виртуальный футбол мне нравится. Мне нравится прокачивать команду, играть, покупать там футболистов.
Не знаю, мне как-то нравится. Я, наверное, на всю жизнь мне вот это всегда буду играть. И вот сейчас я сегодня плохо спал, вот именно из-за того, что я играл до 2 ночи. Ну, просто, знаете, хочется как-то расслабиться. Кто-то бухает, ну, в смысле, кто-то алкоголем напряжение снимает, кто как, кто-то в игры играет, кто-то читает, наверное, все по-разному, да, вот эта утомляемость от работы. Вот сейчас я в футбол играю, мне как-то мозги отдыхают просто. И всегда вот это что-то нужно, потому что если у тебя мозги, ты не даешь им отдохнуть вообще вот от этой жизни, то очень тяжело, это все накапливается, потом депрессия начинается. Иногда вот нужно какое-то тупое занятие, просто вот отдохнуть мозгами, душой. Именно вот любое занятие может быть, реально какое-то глупое, тупое, на первый взгляд кажется, да, там теряешь время тут, но это необходимо, вообще это очень важный момент. И вот сейчас я вот в виртуальный футбол прям погрузился, и что-то мне нравится. Как-то спокойно. Нет, ну вообще, самый мой классный, моя отдушина — это природа. Ну, как вы все знаете, как вы все поняли. Уединение, природа. Ну, сейчас и с семьей. То есть раньше уединение мне нравилось, а сейчас уединение с семьей. С детьми, с женой. Ну, как бы это часть меня. Я не воспринимаю, что это другие люди. Как часть меня, и мне с ними хорошо. Это самое главное. Вот сейчас, надеюсь, приобрету автомобиль скоро, и мы сможем уже куда-то ездить, на природу, куда-нибудь с палаткой, тем более палатки привез, куда-нибудь поедем. Надеюсь, и отдохнем всей семьей. Вот, и природа — это моя отдушина, самое главное. Кофе и моя майка вообще никак не сочетается. Ай, блин. Так, доброе утро. Все, приехал на разгрузку. О, балбесы меня тут не пускают. Привет. Тут что-то не могу загрузку найти, короче. Дорога такая сельская. Сейчас надо вдоль проехаться туда и сюда, посмотреть, что есть вообще. Вот засранец, дай проехать, а. Прям... Я боюсь же, задавлю. И уйди. Уйди. Да уйди ты от дороги, блин. Вообще. Ну уйди, засранец ты, а. Дай проехать. Блин, я боюсь нафиг. Наконец-то, блин. Опять вы засранцы, а? Дайте-ка проехать, вон перекресток. Блин, колесо кусаешь, что ли? Ты чё? Я только резину поменял. Вот вы балбесы, а? Все, я поехал. Не кусай как резину, блин, дурачок. Проехал вдоль той улицы, это не та улица, некорректный адрес, короче, мне еще полчаса в другое место ехать. Неправильно адрес написали. Классно, речки поднялись сейчас все. Красота. Вообще мне нравится по сельским дорогам так ездить. Мимо ферм всяких разных. Вот там Канзас. Кладбище здесь.
ты! Сейчас будет первый брод на этой машине. Так, сейчас у меня будет первый брод на этой машине. Вон. Поехали. Должно все быть нормально. Ох ты, ох ты. Красавчик. Компанию, короче, занимается солнечные говорю, ветряные мельницами. Вот у них все чекают тут, что как работает, сколько вырабатывается. Прикольно. Панелька такая. Короче, профукалась загрузка сегодня. Будет завтра в 8 утра. Сейчас поеду в Walmart. Что тут торчать тоже. Ветрюган вообще дождь, видимость вообще слабая. Даже дворники не справляются. Где еще гулять в дождь, как не в Walmart?